Перед вами конструкция печи и камина двухрежимного варианта. Первый режим – это каминный, так называемый, когда мы хотим посидеть у открытого огня и погреться лучистым теплом камина. То есть для этого надо открыть каминную задвижку, открыть топочную дверцу. И мы можем посидеть у открытого огня, погреться лучистым теплом камина. Значит, при этом поддувальную дверцу можно закрыть, потому что достаточно подачи кислорода через входное отверстие камина, то есть портала. Чтобы переключить на зимний режим, мы должны топочную дверцу закрыть. Открыть подачу воздуха через поддувальную дверцу. Закрыть задвижку каминного входа. Верхняя задвижка у нас открыта постоянно. То есть мы ее закрываем тогда, когда мы уже угли погасли у нас в топке. Значит, работает сейчас зимний режим. Система дымоходов здесь простая. То есть дым поднялся до задвижки, ушел влево-вправо по каналу, ушел вниз, внизу сделал подвертку, и верхняя часть тоже имеет дымоходную систему. Значит, по желанию заказчика печь должна была быть украшена, то, что мы и сделали. То есть предварительно вырезали панно совы в мастерской, и потом уже привезли сюда уже на объект. Смонтировали ее. Также вот эти все элементы мы подготовили заранее, то есть в мастерской вырезали все вот эти бордюры, толстые колонны, верхнюю часть. То есть все украшения были предварительно изготовлены в мастерской. Печка полилась на клинопесчаный раствор, после чего было покрыто лаком. Спасибо.